Короче, наблюдаю такую картину. Бедного скелета, толпа волков шпаняет. Еще на скелета переключились эти. Еще зомби нечаянно попал. Короче, у скелета жизнь не удалась вообще. Прожил свою жизнь, так сказать. Терпила, короче. Да, бедный скелетик. Он заспавнился-то этой ночью, уже умер. Уже его и собаки поимели, и зомби. Потому что он случайно в него попал. Вот она, дикая природа Майнкрафта.